мой налог. Так, дай мне, а ну дай. Поэтому вот здесь вот места у вас относительно мало. То есть вот в эту часть, в купол, у нас, к сожалению, не получится сделать прокол. Ложиться, я же даже сейчас, если ложусь, я вот ложусь вот так руку, чтобы Ага. ухо между попадало, потому Правильно. что все-таки... Вот это вот выемка у хрящика у верхнего этого купола. Значит, иголочка у нас вот такая вот не вскрытая в одноразовой стерильной упаковке до 2030 года стерилизации. Нижняя строчка увидели. Глубокий вдох, медленный выдох. Все, я закончила. Ой, даже я не так скривилась, как тут раз. Даже не знаю, ну не 10 явно. Вообще, елки-палки. Только это какой-то. Просто камушек.